никому, ни для кого не секрет, для желтоводцев, что в этом году у нас медико-санитарная часть специальная, значит, финансирование шло с бюджета государства, была она специальная, значит, а сейчас ее переводят в разряд обычных, то есть спускают всю на город. И в прошлом году было выделено 57 миллионов гривен на нужды медсанчасти, хотя тоже сказать, их особо не хватало. А в этом году нам дали всего на все 32 миллиона. Вот остальные деньги нужно изыскивать. Со своей стороны, значит, так как значит, и Тарасева, и Розенберг, и я, мы занимались этим вопросом, наши депутаты, уже неоднократно об этом говорил, Значит, сейчас в Минфине находятся документы значит, на, этот самый, на то, чтобы этот год был переходящий и добавили нам средства порядка до 57 миллионов. Но ну, как оно решится, пока все в стадии значит, разрешения этого вопроса. Значит, написаны все письма, что возможны в область, губернатору и везде-везде. То есть изыскиваем резервы. Ну, в принципе, надежда есть, что все-таки нам добавят деньги на медико-санитарную часть. Ну, еще немножко подождем, понадеемся. Значит, то, что касается бензина, значит, то мы с Игорем Владимировичем разговаривали. Буквально у них есть деньги на спецсчете. Спецсчет пока, значит, казначейство Нельзя эти деньги взять. Я думаю, в ближайшие пару недель решится. За это время значит, есть договоренность с поставщиками топлива о том, чтобы пока в долг дали топливо, а дальше уже они потом разблокируются с плечо, значит, и, и заплатят. И на сегодняшний день, буквально во вторник, в среду, наверное, будет у вас 3,5 тысячи гривен которые вы можете тоже самое использовать на топливо, но это все все, все с виноделом пообщаетесь, вам все расскажет.